Стук в окно спальни разрезал ночную тишину и буквально выдернул меня из теплых объятий сна. «Приснилось, что ли?» Спросонья, предположил я, и приподнялся с кровати, пытаясь на ощупь найти тапочки. Застыл. Нет, не приснилось. Со стороны окна ко мне отчетливо доносилось несильное дребезжание стекла, словно кто-то все еще легонько постукивал по нему. В ночной тишине учащенное сердцебиение предательски выдавало мое местоположение. Тихонько подхожу к окну, прислушался. Ничего не слышу. Странно. Дрожащей рукой отдернул штору, и кроме грязных окон и уже засыхающего кактуса ничего за ней не обнаружил. Впрочем, и за окном тоже. Но еще несколько минут, пока стоял и всматривался в темноту, я отчетливо чувствовал несильную такую вибрацию. Откуда она исходила, непонятно. Накинув халат, я, зевая, побрел в кухню. Подкурив сигарету, я проснулся полностью. Чему я удивляюсь? Окна старые, в конце концов. Рамы уже трухлые в некоторых местах. Нормальными стеклопакетами я еще не обзавелся. Оттого и вибрации да звуки разные. У нас район тихий, да вот только стоит какому-то грузовику проехать неподалеку, то стекло дрожит, порой даже кажется, что оно вот-вот треснет. Наверняка и сейчас произошло то же самое. Уже не первый раз я такое наблюдаю. Успокаивал я сам себя, затягивая горький дым. Да, не первый раз. Но той ночью что-то было не так. Вот неспокойно на душе и все. Ну да ладно. Все-таки мысли о предстоящем рабочем дне перебили тревогу. В конце концов, начало 4 утра на часах. Нужно еще немного поспать. Следующий день я не вспоминал о ночном инциденте. Да и казалось, я дал вполне здравое объяснение произошедшему. Чего попусту гонять эти мысли в голове? Я сосредоточился на работе. Так и прошел очередной рутинный день. И уже примерно в 9 вечера я проходил пустующие дворы, окруженные хрущевками да мусорными баками. Чуть дальше располагался детский сад с жуткими сказочными героями, вырезанными из покрышек. Меня всегда пугали эти твари, особенно когда идешь в темноте, и эта страшная сука из-за угла смотрит. Днем еще ладно, а вот вечером это пугает до усрачки. К слову, за этим садиком и располагался мой дом. Такая же, как и сотни других панельных пятиэтажек, еще советской эпохи. Но именно дом, в котором я жил, казался мне особенно печальным. Как внешне, так и касаемо жильцов. Мне иногда даже кажется, что мои соседи, будь у них такая возможность, поубивали бы друг друга с радостью. Неприятные люди, особенно в моем подъезде. Единственный, с кем я мог хотя бы выйти перекурить да пожаловаться на жизнь, это дядь Вова с 5-го этажа. Самый простой мужичонка с золотыми руками и пропитой печенью. Кроме него я ни с кем с соседей не то чтобы не общался, а даже не был знаком, хоть и живу в этом доме уже 6 лет. Именно дядь Вова в тот вечер встретил меня у подъезда с газетной самокруткой в зубах. «Добрый вечер, Пашок». «Добрый, дядь Вов. Как оно?» «Да ничего, нормально. Вот вышел никотином подышать», – прохрипел он. «А дома чего не дышится?» «И так целый день дома. Надо же воздуха свежего хлебнуть. Ты как, с работы?» «Ага, дядь Вов, устал, как собака. С радостью бы с вами постоял еще, но надо бежать», – протараторил я, чтобы не составлять компанию подвыпившему соседу. По пути я еще встретил соседку с 1-го этажа, полная противоположность дядь Вовы. Вечно недовольная толстая тетка, которая знала все о каждом жильце нашего дома. В большинстве своем это была лишь ее фантазии и сплетни. Наверное, в каждом доме есть такой человек, днями сидящий на скамейке и возмущающийся на все, что движется рядом. Я вежливо поздоровался и побежал вверх по лестнице, так и не услышав ответа. Открыл дверь и вошел в квартиру. Единственное, что мне хотелось в тот вечер,
Это как можно скорее принять душ, выпить горячего чая и лечь спать. Так и сделал. Квартира вмиг погрузилась в темноту. Я укутался в одеяло и закрыл глаза. Да вот только стоило мне немного задремать, как вновь в уши врезался стук по стеклу. Легкие постукивания такие, сопровождающиеся несильной вибрацией. Открываю глаза, прислушиваюсь. Что это еще такое? Теперь я не мог все это списать на проезжающую где-нибудь неподалеку груженную фуру. В этот раз я отчетливо слышал стуки в окно, словно кто-то рукой постучал. Вибрация продолжалась еще около минуты, затем все стихло. Мне стало не по себе. Я даже не хотел вылазить из-под одеяла, чтобы посмотреть, что там такое. Да, наверняка то же, что и вчера. 2 тусклых фонарных столба, куча припаркованных машин, детские сады и те резиновые твари в темноте. Все как обычно, тешил я себя. Но ведь стук я на самом деле слышал. Не могло мне показаться такое. Ну что, я совсем поехавший, что ли? Тем более в ночной тишине, когда ни черта, кроме тиканья часов, в квартире не слышно. Невозможно перепутать эти стуки ни с чем. Да и с другой стороны, я живу на 3-м этаже. Кому бы в голову взбрело залазить на такую высоту и стучать в рандомное окно? Это физически, невозможно. Ровная стена снаружи, там и зацепиться не за что. Не знаю, завтра нужно у дяди Вовы поинтересоваться. Может, он тоже слышал что-то. Все-таки усталость взяла верх над моей озабоченностью ночными стуками. Я уснул. Больше той ночью меня ничего не тревожило. Утром я даже не вспомнил об инциденте, так как проспал на работу, и единственная мысль у меня была, как бы не получить выговор от начальства. Все происходящее уже 2 ночи подряд я списывал на свою усталость и на то, что мне просто все причудилось. Тем вечером, возвращаясь домой, я не обнаружил дядю Вову, стоящему у подъезда. Пока подымался по лестнице, все думал, стоит ли заходить к нему и разговаривать о ночных стуках, или мне все-таки показалось. И все это вообще не стоит внимания. Нутро подсказывало мне, что все-таки следует зайти. Так и сделал. Переоделся дома, взял с холодильника пару бутылок пива и поднялся к нему. Постучал в дверь. Шаркающие шаги, скрежет замка. «О, привет, Пашка!» «Добрый вечер, дядь Вов, можно к вам?» Поинтересовался я, показав, что пришел не с пустыми руками. «Спрашиваешь еще? Заходи, конечно. Только у меня тут не убрано!» Засмеялся мужик, пиная ногой разбросанную обувь, пытаясь поставить ее ровнее. «Ты так в гости или хотел чего?» Вдруг поинтересовался он. Я же решил сразу к делу. «Видишь ли, тут такое дело, дядь Вов. 2-ю ночь меня будят отчетливые стуки в окно, а потом стекло так дребезжит, словно по двору танки едут». Мужик присел за стол и открыл бутылку пива. «Вот хотел у тебя спросить, то ли я уже переработал и крыша ехать начинает, то ли на самом деле что-то не то. Ты ничего не слышал такого?» Дядя Вова изменился в лице. «Да, было дело. Сегодня ночью». «То есть ты тоже слышал стуки?» «Ну, я не спал еще. Магнитофон паял Степанычу с 1-го подъезда. Так слышу с гостиной что-то похожее на стук. А у меня же окна, как и у тебя, старенькие. Такой звук звонкий». Дядя Вова говорил это вполтона, словно боялся, что его услышит кто. «Я положил паяльник, значит, иду в комнату, свет включил и...» Мужик заметно разнервничался. «Ты, конечно, не подумай, Пашок, я-то выпить люблю, сам знаешь. Но вчера пару рюмок только опрокинул со Степанычем. Не могло мне привидеться такое». Я всем своим видом просил дядьку продолжать, не обронив ни слова. «В общем, у нас по дому кто-то натурально лез, как долбаный скалолаз. Интересно,
Кому в голову взбредет по домам лазить в такое время? Альпинисты, что ли, какие-то безбашенные? Нет, нет, родной, вот тебе крест. Это был нелюдь какой-то. Я полностью его не успел разглядеть. Он так быстро руками да ногами перебирал. Голый такое тело ползет по стене, серо-зеленого цвета. И он рукой коснулся моего окна. И оттого и стук с вибрациями. Рука здоровая такая, больше, чем у этого боксера нашего Валуева раза в 3. Он вновь перекрестился и сделал несколько глотков из бутылки. А потом он остановился, как будто этажом ниже. Я видел его тень краем глаза. Ну, не похоже это было на человека. Хоть расстреляй меня прям тут. Уже повышая голос, твердил сосед. Я тоже вчера думал, что причудилось поди. Побежал в ванную, да водой ледяной умылся. Вернулся к окну, а он все еще тут как тут. Я не рискнул вплотную к нему подойти, да посмотреть. Вот и не спал до утра. И сегодня днем даже не ложился, Пашка. А ведь действительно, дядя Вова выглядел очень уставшим. В его рассказ мне верилось с трудом. Может, и на самом деле перепил мужик. С кем не бывает, белка в гости пожаловала. Но я тоже ведь слышал стуки в окно. Вот что напрягало меня. Слушай, дядь Вов, а кто под тобой живет? Да старушка одна. Ты разве не видел ее? Любовь Михайловна. Она редко, правда, с квартиры выходит, болеет. В розовом платочке ходит постоянно. А тебе зачем? Да так просто. Ладно, я пойду, наверное. Допивая свою бутылку, пробормотал я. Пашка, дело твое, верить мне или нет, но будь осторожен. Ни в коем случае не смотри в окно. Пережди лучше, запрячься где-то. Да, хорошо, спасибо, дядь Вов. За гостеприимство, доброй ночи. Фальшиво улыбнулся я и вышел с квартиры. Ты заходи, если что, я буду рад. Дверь захлопнулась. Я спустился к себе. На кухне закурил. Странное чувство царило внутри. Двоякое. Вроде откровенный бред рассказал мне сосед. Но почему-то я верил ему. Не знаю. Ночь незаметно укрыла улицы. Двор нашего дома опустел. А моя усталость потихоньку брала свое, заставляя глаза слепаться. Поужинав и приняв душ, я наконец улегся в постель с одной лишь мыслью. Что бы ни происходило за окном, я не буду реагировать. Нужно выспаться. Я не знаю, как описать то, что начало происходить дальше. Не только ночью, а и в последующие дни. Но как будто наш диалог с соседом на что-то сильно повлиял. А происходить стали вещи, не поддающиеся здравому смыслу. Эта ночь не была доброй, как пожелал мне дядя Вова. Около 3 часов меня разбудил сильный удар в окно на кухне. Я аж подорвался с постели, благо окно чудом осталось целым. Звука бьющегося стекла я не услышал. Что это было, твою мать? Не прошло и нескольких минут, как удар повторился, но уже с другой комнаты. Что? Да как возможно такое? 3-й, сука, этаж. Что за нахер здесь происходит? Сам себя спрашивал я. Сердце уже вырывалось наружу. Меня бросило в пот. И единственное, что пришло мне в голову, мне, взрослому мужику, это спрятаться в шкафу рядом с кроватью в спальне. Вскоре вновь по стеклу легонько постучали, и тишина. Хотите верьте, хотите нет, но я просидел в шкафу до самого утра, так и не сомкнув глаз. Лишь когда сквозь щель между дверями показался свет, я наконец вылез. Убедившись, что за окнами никого нет, я выдохнул с облегчением. Вышел на кухню и обомлел. Снаружи на стекле было видно отчетливый отпечаток ладони. Я даже не знаю, с чем сравнить это, но, присмотревшись, я понял, что отпечаток выглядел, словно его оставили
грязной, вымазанной в земле рукой. Жуть, которая сковала меня тогда, я даже не могу описать словами. Меня натурально начало трясти. Я не мог успокоиться. Руки дрожали, словно у меня болезнь Паркинсона. Я попробовал выпить таблетку успокоительного, но это мало чем помогло. Позвонил начальнику, отпросился, сказав, что заболел. Подкурил дрожащей рукой сигарету. Три ночи подряд мне в окно кто-то стучит. Но кто? Что ему нужно? И каким хером он залезает на 3-й этаж? Вскоре страх сменился жутким желанием разобраться во всем этом. Может, это вор какой-то? Не знаю, проверяет, может, есть ли кто дома. Но след от руки даже отдаленно не был похож на след человеческой ладони. Неужели дядь Вова оказался прав? Решил вновь заглянуть к нему в гости. В этот раз дверь мне никто не открыл. Странно. Может, шатается где-то уже. Он постоянно рано утром куда-то уходил. Не раз уже замечал. Человек не работает, но у него постоянно были какие-то дела. Раз уж вышел с квартиры, решил спуститься на 4-й этаж и попробовать поговорить с той бабулькой в розовом платочке, о которой вечером мы с дядь Вовой говорили. Каково же было мое удивление, когда, спустившись, я обнаружил распахнутую дверь. Любопытство взяло свое, и я заглянул в квартиру. Там царил жуткий беспорядок. Разбросанные вещи, разбитое зеркало на комоде. А когда я наконец вошел внутрь, соседки в квартире я не обнаружил, но обнаружил похожий след на окне. Дальше только хуже. Соседка бесследно исчезла, а в последующие дни я не видел ни ее, ни соседа дядю Вову. Мне так-то и дела к ним никакого не было. Они, по сути, мне никто. Полицию я не вызывал. Не знаю, почему, не могу объяснить. Возможно, боялся какой-то ответственности. Боялся, что меня обвинят, если с ними что-то случилось. Ведь всякое может быть. Как я сказал немного ранее, несколько последующих дней я не видел ни дядю Вову, ни соседку в розовом платке. Но и в окно мне никто не барабанил. Странно. С каждым днем все хуже и хуже мысли лезли мне в голову. И если, откровенно говоря, на бабульку мне было все равно, я ее и не знал вообще, даже забыл, как звать, то за дядь Вову я переживал. Каждый вечер я звонил ему на телефон, стучался в дверь, но за ней ничего не слышал. Ни шагов, ни шорханья, ни единого звука. Неужели что-то плохое случилось? Думал я в очередной раз, пытаясь достучаться к соседу. И, наконец, когда я крикнул, что это я, его сосед, тихие, шаркающие шаги все-таки послышались за дверью, и замок открылся. Передо мной предстал запуганный до полусмерти мужик, сгорбившийся и не выспавшийся. «Дядь Вов, что с тобой?» «Заходи быстрее!» Я зашел к нему в квартиру. «Пашка, теперь я видел его. Дядь Вов, у меня след на окне». «Да что там след? Ты иди сюда! Иди посмотри!» Дрожащим голосом подозвал он меня к окну спальни. Открыл штору, и я присел от удивления на рядом стоящий диван. На окне было несколько следов, таких же, как и на моем, но еще там был след, как будто от лица. Он смотрел на меня всю ночь, сука! Испуганно ворчал мужик, наливая стопку водки. «Я уже 3 дня не сплю, Пашка, 3 сраных дня. Почему полицию не звонили?» «Звонил, приезжали они. Да вот только эта сука как будто чувствует все. И в один миг раз и скрылась в неизвестном направлении. А потом опять появилась. И лицо его, если так можно сказать, становилось еще злее. Я понял одно. Пашка, нельзя смотреть прямо ему в глаза. Или вообще нельзя смотреть на него. Пока не смотришь, он вроде спокойно себя ведет. Шевелится там что-то, постукивает потихоньку.
А коль глянешь в его сторону... Так вон, я глянул. Видишь, трещина на стекле какая. Чуть не выбил, гад. Уж если бы получилось у него, не знаю даже. Разговаривали бы мы с тобой сейчас. Наверное, пойду сегодня у Палыча. Возьму ружье. Каждый день оно здесь появляется. Не могу же я сидеть, как статуя. А вдруг ломиться начнет? Это черт. Нечистая сила, Паш. Черт самый настоящий. Господи, прости. Не могу по-другому назвать эту паскуду. Откуда оно взялось? С какой, сука, лаборатории вылезло? В общем, дядь Вов, у меня товарищ один с работы. Он съемкой увлекается, всякими камерами, фотоаппаратами. Попробую взять сегодня у него пару видеокамер. Установлю как следует. Попробуем понять, откуда оно вообще вылазит. Давай я за ружьем сейчас. Услышишь выстрелы, лучше беги. Полицию вызывать бесполезно, еще и виноватыми окажемся. После визита к соседу я созвонился с тем самым товарищем и одолжил у него пару камер наблюдения. Собственно, он их и устанавливал у нас в офисе, где я работаю. К вечеру камеры были уже установлены и подключены к моему ноутбуку и телефону. К слову, этим же вечером я узнал, что еще пропало несколько человек с нашего дома. К 4-му подъезду приезжала полиция. Долго стояли там, опрашивали людей, зевак еще много собралось. В домашних халатах да тапочках. Но спустя пару часов полиция уехала, а жильцы с испуганными лицами разошлись по домам. Полиция, увы, бессильна в делах, пахнущих откровенной бесовщиной. Этой ночью стуки вернулись и в мое окно. Внутри все сжалось. Сердце забилось в груди в унисон с этими стуками. Ладошки вспотели и потянулись в карман за мобильным телефоном. Именно тогда, в ту же секунду, окно в гостиной разлетелось вдребезги от жуткого удара. Я вновь забился в шкаф и, достав телефон, включил трансляцию с камеры. Господи, что это такое? Непроизвольно буркнул я и тут же сам себе закрыл рот рукой. Немного перемотав назад, я отчетливо увидел какое-то гуманоидное существо, ползущее по стене, подобно насекомому. Лица его не было видно, но мне хватило одних только его движений, чтобы чуть не наложить в штаны. Ведь это действительно был не человек. Люди не могут так держаться на вертикальных поверхностях. Да и размером оно было далеко не с человека, раза в 1,5 больше, если не в 2. И я видел, как оно разбило стекло и забралось в мою квартиру. Оно здесь, совсем рядом. Я, сидя в шкафу, чувствовал его приближение, слышал его шаги по осколкам стекла. Тяжелое, хриплое дыхание наполнило квартиру. Шаги становились все ближе и ближе. И, наконец, остановились прямо у шкафа. Господи, то, что со мной тогда творилось, я передать словами даже не могу. Животный страх сковал меня полностью, все мое тело. Я не мог пошевелить даже кончиками пальцев. Старался даже не дышать. Оно остановилось напротив шкафа. «Я знаю, что ты там!» Вдруг раздался его ужасный хриплый голос. Оно словно выдавило из себя эту фразу, заставив меня обмочиться. Потом последовали легкие, издевательские постукивания по дверце шкафа. Оно словно наслаждалось своей добычей, пыталось растянуть момент. И единственное, что мне пришло тогда в голову, это как можно скорее напечатать сообщение соседу и надеяться, что он сразу его прочитает. Тогда, сидя в шкафу, я вспомнил все молитвы, пытался прочитать «Отче наш» как мог, и, наконец, дверь шкафа со скрипом открылась. И первое, что я увидел, это ту самую руку, жуткую конечность, я бы даже так сказал, с переплетенными между собой пальцами разной длины.
темная грязная конечность, открыв дверь, потянулась ко мне. Именно тогда на весь подъезд прогремел сильный хлопок. Моя входная дверь чуть ли не слетела с петель, а свет с подъезда озарил прихожую. Жуткая тварь тут же, отпрянув от меня, попятилась к окну. И, наконец, когда в прихожей появился силуэт дядь Вовы с ружьем, тварь, разбив очередное окно, выпрыгнула из квартиры. Я же, перепуганный, в слезах и с пятном на штанах, все так же оставался сидеть в шкафу, уставившись на соседа, пришедшего в самый нужный момент. Лишь через несколько минут я пришел в себя, благодаря нашатырю и холодной воде. Дядь Вова привел меня в чувство. Полиция не заставила себя долго ждать. Конечно же, соседа сразу повязали и посадили в полицейскую машину. Стражей порядка тоже можно понять. Кто-то из жильцов услышал выстрелы, вызвал наряд. Те же, приехав, обнаружили расстрелянный замок на двери и дядьку, немного напоминающего алкоголика, с ружьем в руках, перепуганного меня в слезах. Тут все налицо. Благо, все обошлось. В тот же вечер дядь Вову отпустили, просто изъяв оружие и выписав штраф. Я поговорил с полицейскими, угостил их, скажем так, немного рублем, ну и, конечно же, заплатив за соседа штраф. Благо, про оружие в деле никто не вспомнил. С дядь Вовой теперь все хорошо. В квартиру к нему больше никто не ломится, и ночью он спит спокойно. Чего не скажешь про меня. Камеры я забыл выключить, и все это время они записывали, тем самым удаляя старый материал и замещая его новым. Да вот только на нем никакого существа уже заметно не было. Теперь ночной гость стал действовать по-другому. Через неделю тишины, когда я уже расслабил булки, так сказать, мне на почту начали приходить сообщения. Приглашения на различные мероприятия, открытия якобы магазинов и тому подобное. Все бы хорошо, да вот только по указанным адресам не было никаких магазинов и мероприятий. Это были заброшенные объекты нашего города. Я понимал, кто это пишет, но не понимал, как. Оно разумное, оно все знает и прекрасно понимает. И поэтому хочу сказать лишь одно. Если ты среди ночи услышишь легенькое постукивание в свое окно, как можно быстрее собирай все необходимое и уезжай к родственникам, знакомым. Если таких нет, сними другое жилье или номер в отеле. Если такой возможности нет, то обзаведись камерами наблюдения и желательно хотя бы каким-то оружием. Возможно, когда оно пожалует в гости, ты его увидишь заранее и будешь готов встретить его и дать отпор.